Здрасте. О, добрый день, добрый день, добрый день. Похоронное да, бюро жить хорошо, приветствую. Здрасте, здрасте. Здрасте, здрасте. Рады всем, проходить. Я понимаю, что вы рады всем. Я бы так хотел сделать подарок, скажем так, подарок на будущее. Кому? Скажем так, ближней родственнице со стороны жены. На будущее. Замечательно, замечательно. Ага. А какой подарок? Это сюрприз. Ну, а, мне, это вы можете сказать, нет. Гроб. А, может, у нас здесь много разных вещей. Нет, нет, нет. Я решил. Сюрприз, так сюрприз. Ну что ж, будем делать заказ. Хороший вопрос. Сейчас. Какой у нее рост? Хороший вопрос, сейчас, секундочку, я позвоню. Давай, давай, нужно знать. Алло, дорогая, привет, да, это я, да, да. Я тут подарок твоей маме, да что там, нашей маме выбираю. Хотел узнать, какой у нее рост. Нет, это не шуба, но тоже на нее. Да, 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 да. Сколько? 170? Хорошо, дорогая, я перезвоню, давай, целую. Пишем 170, да? Не-не-не, надо 160. Почему? Ну, чтобы она и там мучилась. Понятно, понятно, понятно. Так, ну, допустим, какой цвет? У вас что, здесь радуга или что? Существует большая гамма цветов. Светло-черный, темно-черный, средний черный, Раду... -черный, -черный. Ой, ну, Сейчас, секунду, я позвоню. Давайте, давайте, пожалуйста. Алло, дорогая, да, это опять я по поводу подарка, да. Да, слушай, скажи, пожалуйста, какие мама любит цвета? Яркие? Самому бы хотелось посмотреть. Жизнерадостные? Да? Этот цвет, ты уверена? Точно? Да, да, я понял. Хорошо, да, дорогая, твой сюрприз, да. Розовый. Розовый. Розовый так розовый. В чем будет одета? Это важно? Ну, конечно, понимаете, это надо быть... А, Сейчас, один момент. Конечно, Особини. да. Алло, да, любовь моя, да, это опять я. Скажи, пожалуйста, а что мамочка любит носить? Ну, в смысле, на дети забыть. Костюм? Костюм, это для мужчины, Нет, нет, да. костюм это слишком строго, да. Платьецо можно, чуть выше колен. Да, да, устроит. Да, дорогая, хорошо, будь на связи. Прическу делать будем, дорогая. Да, это опять я. Скажи, пожалуйста, а с какой прической мама любит ложиться спать? А вообще без прически. Пишите без прически. Я понял. Музыку заказываете? Господи, естественно. Сейчас. Давай, давай. Алло, да, любовь моя. Да, это я. Скажи, пожалуйста, какую мама любит музыку? Баскова. Странно будет выглядеть, хотя я буду руки твои нет? нет. Нет, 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 дорогая. Будет джаз, да. да. Живые трубы, да. Оркестр хочу заказать. Три человека. Трио. Где будет играть? Да прямо у домом. Да, давай, дорогая, да, хорошо. Так, с музыкой определились. Теперь с местом. Носить места на южной стороне и на северной стороне. Где бы вы хотели? Вы что, издеваетесь? Ну, у нас серьезная контора, понимаете? Женуля моя дорогая, да. Скажи, пожалуйста, где мама любит отдыхать? Там не потеплее или попрохладнее? Да, хочу и путевку подарить. Горящую, да. Ну, она же всегда говорила, хочу увидеть Париж и умереть. Потом, пожалуйста. Да, хорошо, я понял. Там, где потеплее. Потеплее, пожалуйста. Памятник ставить будем? А можно просто вот так? Не-не-не, нужно какой-то памятник. Это важно? Конечно. Какой материал вы будете заказывать? Материал? Да-да-да. Ну как я спрошу? Ну не знаю, спросите как-то. Сейчас. Женуля моя, извини пожалуйста, я просто решил сегодня рас раскошелиться, да. Скажи пожалуйста, какие мама любит камни? Бриллианты? Нет, нет, блядь, это мещанство, да. Скажи, пожалуйста, мама гранит любит носить? Или мрамор? Нет, нет, просто гранит. Хорошо, я понял, все, давай. Гранит. Что пишут на памятнике? Вы что? Ну, надо что-то написать, хотя бы Женуля моя, я по поводу открытки. Скажи, пожалуйста, так, а как бы ты охарактеризовала маму в двух словах? В целом, Самая лучшая... Но... Самая лучшая... Ну, Хорошо. Если, ну, если добавить, помним. Да. Так, да, а что написать от вас? От меня? Именно от вас. Да напишите да. что угодно. Да не, ну да именно от вас фразу которую мы снили. Есть, вот... Господи, какую? Ну, какую-нибудь там, я знаю. Книги? Видишь? Книги. Мама любит книги. Но.

Пишите, конечно, пишите. Да, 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 да. Это есть, это есть. А Может, какие у вас будут особые пожелания? Да. А? Да, слушайте, да. я бы сказать, хотел ну, этот подарок у ее, как сказать, эту колыбель счастья. Положить туда будильник. Это важно. Зачем будильник? Ну, понимаете, мамочка всегда говорила, ничего страшного, ничего страшного, в а том свете отдаст ключ. А тут бац и нежданчик. Да, да, ну что ж, подсчитаем. Так. А сколько это будет? Это есть, это есть, это есть. Это будет стоить 5000 долларов. Вот такой нежданчик. Сколько? 5 штук баксов? Да! Сейчас тести позвоню, пускай заплатил. Алло, Игорь Михайлович? Да, Житёк. Привет, дорогой! Да, о, давно не слышал тебя, как дела? Слушай, я тебе подарок а -а -а. готовлю. Ну а -а -а. так сказать, и тебе, дорогой, да. А -а -а. Твоей жене нашей Мамулина 8 а -а -а. марта. А -а -а. Больше. Дорогой подарок, не хочешь сброситься? Да, я уже в курсе. Что же я родному женщину не помогу? Вы ведь мужики. Игорь Михайлович. Да, да, да. Срез сняли? Конечно, да. Успокоились? Да, конечно. Легче стало. Да, Точно? Да. Пошли наших да, девочек поздравлять. Да. Теща моя любимая!